Я кличу смерть дивитися на бридло, на жебри і приниження чеснот, на безтурботне і вельможне бидло, на правоту, що їй затисли рот, на честь фальшиву, на дівочу вроду, поганьблену, на зраду в пишноті, на правду, що під лоті навдогоду в бруд, обертає почуття святі і на мистецтво під п'ятою влади. І на талант під наглядом шпика, і на порядність, що безбожно краде, і на добро що зла заслужника. Я від всього цього помер би нині. Та як тебе лишити в самотині? Помімо музики, і помимо вокала, помимо балета, нам очень хотілося, щоб прозвучало слово від Шекспіра, то в першу чергу, слово это... І для цієї для ролі ми пригласили Вадима Пантуса. Я не можу сказати, що це повноцінна роль, якщо говорити про це як про драматичну роль, тому що все-таки це, це вистава оперного театру, і тому вона, ну, вона якби має принцип побудови інший, ніж драматична. Вона побудована як концерт, це окремі номери, а я ніби та, той елемент, який їх з'єднує. Не всі драматичні, к сожалению, актери. посещают оперные театры, потому что они считают, что это скучно и неинтересно, и хочется спать, и еще, может, кто-то отвратительно поет или плохо играет. А с Вадимом было очень интересно работать, только интересно было работать, потому что для него тоже это было впервые. Он попал в оперный театр и увидел количество людей, которые за короткий промежуток времени создают, э, воссоздают шедевральное произведение. Музыка от всем знакомая, музыка популярная. Когда мы ему предложили, он, он с удовольствием согласился, и задача была поставлена таким образом, чтобы он руководил этим спектаклем на, нашем, на наших глазах. Шекспир, который, э, соз, который создает этот спектакль, он взаимодействует со всеми нашими, э, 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 со всеми нашими певцами, актерами, э, он наталкивает их на поступки. Э, І в той же момент он зі сторони за всім происходящим. Вот що я натворив. Или наоборот з глибокою оцінкою про Тут є монолог Гамлета, є інші монологи, є сонети, ми домовилися, що це не будуть різні персонажі. А, тобто, сама, саме виконання, воно є не драматичним, а воно трохи є ніби. Як художнє читання, як декламація. Тобто це трохи інше, ніж драматичний театр. Тому я не можу говорити про це як про цілісну роль, яка має початок, кульмінацію, розвиток закінчення. Це трохи інше, трохи інша специфіка. Далі Шекспіру, все саме популярні атривки із призвідінь нелділа, Віторія Іолейн Контраї. Вступі до Йонера перелеудіти кози Куандо інумці. Del re mi salutaro, sir dica autore. Vaticinio uscito dalle veggenti stese che predissero un certo al capo mio. Racchiudi in cor questo segreto. Addio. большому финалу из оперы «Макбет». Это следующий большой кульминационный момент, в котором звучит огромное тутти, хора, оркестра, множество солистов, грандиозная музыка. Після фіналу першої дії Макбету, де й хор, і солісти, і масована сцена, і по драматизму, і по характеру вона така вона ставить крапку. То після неї важко вже щось було продовжувати з одного боку. З іншого боку, так тематично закінчувати цю виставу ми не могли. Тому, звичайно, вирішили зробити знову ж таки повторю семь істочок. Який з'єднує першу і другу за межоліту. Зараз я не буду ганяти, що виіграли недавно в Рокофіво, але з Рицаря мені до початку в фінал і. Вийшла культура. Якщо з планування, що за чим йде, воно гармонічно йде. Наприклад, я маю на увазі, що за чим йде від Фальстафа до поступово-поступово поступово на Офелію, на Макбет, потім через перед цим Ротело. То в музичному плані, звичайно, навантаження серйозне. І така як концертна, концертна програма вийшла насичена різними фрагментами важкими. Ну І в кінці, звичайно, балет на Ромео Джулієта, великі фрагменти з балету з Ромео Джуліта, яке теж, що стосується оркестру, надзвичайно важка вистава. Звичайно, і Гуно Ромео Джульетта, опера так, так само наші актори, і Тома Хадакова, і от Наташа Пелих, треба сказати, наші артисти і Діма Фащанка, які дуже задоволенням і з пропозиціями підходили, що давайте щось свіженьке, щось новеньке заспіваємо. І, і таким чином воно вибудовувалось із того, що люди можуть, що люди пропонують, і звичайно, з ідеєю диригента режисера. Мы хотели показать любовь. Любовь разную. Любовь, которая убивает, любовь, которая возносит, любовь предательства, любовь измена. Все грани вот этого, вот этого великого чувства, которое движет каждым человеком. Каждый день мы живем в определенных таких сложных да, ситуациях. Каждый день кто-то кого-то предает, каждый день кто-то кого в кого-то влюбляется, каждый день кто-то умирает, каждый день кто-то рождается. И этот это, это, это круговорот, вот этих вот событий, показывает нам, говорит нам о том, что мы настолько маленькие, мы настолько можно сказать, даже ничтожные существа в этом мире. Любой драматург любой композитор пишет свои произведения то о чем он переживает видимо в какой-то момент для меня лично эта тема стала очень актуальной потому что это личные переживания личное э, то что то что происходит у человека внутри вот он хочет сказать я решил я решил сказать это вот, вот через шекспира все все личное все что все что происходит у меня в душе и мне кажется, что это не только у меня, у любого творческого человека, его личная жизнь очень сильно влияет на его творчество. И абстрагироваться от этого нельзя. Никуда не задеться от того, что если у тебя что-то где-то где, -то, где -то не ладится да, в быту, в личной жизни, это в любом случае выльется в твоем, в твоем творчестве. И мне кажется, что вот это вот отношение любви и драмы любви, и любви светлой, то, что я переживаю в данный момент то, что мы все переживаем в данный момент, и явилось толчком для создания этого спектакля. І йшла розмова про те, як же закінчити. Ну, закінчити смертю. І якось хотілося все ж таки дати якісь, тим більше наші часи зараз важкі часи. Хочеться все ж таки, щоб люди отримали якесь задоволення і якусь надію, надію на, на щось світле. І тому, звичайно, ми прийняли таке рішення після Ромео Джульєти Балету, коли вмирає Ромео. І коли Віля нього вмирає Джульєта, Ми вирішили зробити як спів ан Янголів з опери. Вони спів Янголів, які співають на небесах, дует Ромео Джулієти з Гуно. Це все ж таки якесь світло внести в фінал цієї вистави. Ми хотіли дати чоловіку надіснути після спектакля. І тому останнім номером, в цьому спектаклі ми вирішили поставити дует. Из э, Ромео и Джульетты Гуно дуэт-встречу балетная пара заканчивает свою, свое произведение смертью в, очер... в музыке Прокофьева. И после этого на кажд... каждому зрителю дается возможность увидеть Ромео и Джульетту, которые то ли на небесах то ли они не умирали, то ли вообще это все было выдумкой. И мы видим живых, вокальных Ромео и Жилету, которые поют, когда они встречаются на фоне мертвых. Вот такой вот у нас финал. Шекспира никогда не рано начинать познавать. Естественно, это не спектакль для очень маленьких детей. Да? Но школьный возраст – это то, в общем -то что, что нужно. Лучше мы узнаем о проблемах человеческих отношений от великого Шекспира, чем от какой-то бездарной телевизионной программы, э, в которой будет показан плохой любовник или, или плохая любовница. Лучше мы узнаем от, это от гения, вот эти все проблемы. Лучше дети пусть э, увидят это от профессионала. Если кому-то покажется это рано, можно всегда вернуться. Но заинтересованность должна быть. Ведь Ромео и Джилета были детьми, Детьми. Но какие, как, как, какую жизнь они прожили? Маленькую, но какую бурную. И почему, э, почему 13-годичные, 14-летние дети не должны знать о том, как жили их э, предшественники, э, их ровесники 450 лет назад? Что... что э, какие у них были мотивации для того. Понятно, что жизнь быстротечна, жизнь, время очень быстро летит. И мне бы очень бы хотелось, чтобы наше поколение, поколение то, которое вот сейчас рождается, воспитывалось на, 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 на всемирной и глобальной литературе, музыке, на качественной, на хорошей. Потому что, ну, мы, мы сейчас все находимся в каком-то определенном в мусорном вакууме, и а вот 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 такие вот так, такие люди, как Шекспир, как э, великие композиторы. Вони дають нам можливість, так як маленькі цвіточки, які з цього мусора дають нам можливість вилізти і увидіти щось світле. Кожний твір, кожна, кожна опера, яка, яку ми взяли в цій виставі, то це всі одна тема. Одна тема кохання. Ну, різне кохання. оце головна була мета пронести повністю. Тому що в Ромео Джулієта кохання є дует, якщо «Отелло», де з там інше зовсім каже, там, трагічне, там, але воно інше. Макбет зовсім інше кохання. А Офелія це теж е, неземне якесь таке. Тобто, розумієте, скрізь одна характеристика цих, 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 цих вистав. І мені здається, цей режисер хотів зробити. Кутивская Донести до людей разные сцены разные не всегда просто понять те или иные поступки вот вот допустим очень сложно понять поступки Гамлета да что что это был за человек как вот почему что что двигало этим человеком но в каждом человеке есть Гамлет в каждом в каждом мужчине есть Гамлет, в каждой женщине есть Джульетта, в каждой женщине есть Макбет. И какая сторона этой э, женщины э, или мужчины в данный момент преобладает, такие поступки человек и совершает. И мы должны об этом знать, мы должны откровенно об этом разговаривать. А если нам это дают, нам э -э -э -э, Бог нам, э, мир, нам жизнь дает возможность это увидеть со стороны, и, и э, не, э, не на собственном примере прочувствовать э, вот эти все проблемы, проблемы жизни, проблемы смерти, проблемы любви, э, актуальнейшая проблема предательства. Предательство на каждом шагу у нас. Мы живем в, в мире предателей. И если мы можем это прочитать и остановиться вовремя, это очень важно. А вот Шекспир дает нам эту возможность. Он дает возможность нам выбрать, выбрать, как поступать, хорошо или плохо. Причем не указывая конкретно на то, что ведь все, все персонажи, практически Шекспира, они, они многогранны. На одной странице ты любишь этого персонажа, на другой странице, когда, когда читает, ты его ненавидишь. И вот эта многогранность она все время переливается. В этом он интересен. И это это связано с, непосредственно связано с тем, как мы живем в данный момент. Мы каждый день сталкиваемся с кучей проблем, да? Вот, но эти проблемы, если мы не будем любить, никак не решаться. Любить надо всегда. Если это не женщина, пусть это будет мама, пусть это будет дети. Но человек без любви – это, это пустое место.